энергией. Если вы не будете работать с энергией, у вас никуда прогресс не пойдет. Вот, допустим, сейчас я начну что-то рассказывать, или даже за столом мы говорили, да? Вот обозначила Света, вот Света обозначила, а вопрос, проблема, вот как мне быть, да? Мы говорим словами, а одни и те же слова могут выражать диаметрально противоположные смыслы. И когда мы говорим слова, мы вкладываем в них определенную энергию. Если мы знаем, о чем мы говорим, если у нас есть личный опыт, вот Шанти говорит, вот у меня опыт такой-то, я делал так-то, у меня сработало вот так. Она передает энергию. А если вы книжку открыли, почитали, да, там, так, я вот сейчас вот там начал говорить, взял книжку умную, умного популярного автора, почитал, как он там все делает, пришел к вам и все пересказал. Ничего не сработает. Потому что моего опыта в этом нет, и я эту энергию вам не могу передать. А когда у меня есть опыт, и я вам что-то говорю с этим опытом, то я вам передаю энергию. А если вы либо закрыты, либо вы эту энергию никак не чувствуете, либо не различаете, вы не можете взять. Понимаете, да? Вот так. Конечно, в основном функция моя, то есть я должен передать вам. Но если вы так вот будете, допустим, сидеть, периодически на тренинге кто-то так сидит, ноги и руки перекрестит, и еще вот так вот. То ли он изучает меня, то ли он уже меня ненавидит, то ли просто домой хочет. Но в любом случае он ничего не воспринимает. Вот как поставили обувь, как сели, как себя ведете, как слушаете, это все будет иметь значение, влияние на то, что вы получите. Вот все слышали о Вячеславе Полунин, великий человек, клоун, да? Вообще мирового масштаба личность, может быть, мы посмотрим. Его шоу знаменитое, оно будет к нам в тему. Недавно перечитывал его интервью, я очень люблю читать, когда Полунин дает интервью, и помимо всего прочего интересного, он, знаете, какие вещи рассказывает? Ему 70 лет на сегодняшний день, и до сих пор он учится. И как он учится? У него есть такой постулат, он гений. Мы тоже будем говорить о гениях, о планете Уран. Вот у него Уран, у него Юпитер очень сильно развитый. Он говорит, не надо ходить в институты, все эти забудьте. Если вы хотите получить корочку, ходите в институт. Но если вы хотите чего-то приобрести и это уметь, найдите мастера, который это умеет, и ходите за ним, чемоданы носите, что угодно делайте, но чтобы он вам передал то, что вы хотите получить. Вот. И он рассказывал много таких случаев, он реально чемоданы носил, что-то помогал, и все время спрашивал, а как вот это, а как вот это, а как вот... Казалось бы, книжки есть, фильмы есть, да, пожалуйста, читай, смотри. Но когда ты вживую это от того человека, который умеет все это получаешь, это совсем другое. Это он рассказывает. Один раз в 12 лет в Индии проходит великий праздник. На берегу Ганги собираются миллионы йогов. Буквально миллионы, там народу больше миллиарда живет в Индии. И они справляют праздник. Я забыл, как он называется, к сожалению. И он туда со своей труппой, Полунин, он артист, у него труппа, он туда со своей труппой едет учиться. Он клоун. Чему ему учиться у йогов? Он медитирует и не собирается. И йогой тоже никогда не занимался и не будет. Он говорит, как они могли столько миллионов собрать? Вот что там происходит, что собирает каждые 12 лет миллион йогов? И уже там сколько-то этой традиции, наверное, 1000 лет, да? Что там происходит, какая там энергетика? Вот он ездит туда с труппой изучать энергетику. Потому что он все это может прочитать, от других людей услышать, но только он может воспринять то, что ему нужно. То есть, когда мы учимся, я к чему все это говорю, когда мы учимся, мы воспринимаем то, что нам нужно. А то, что нам не нужно, мы либо отфильтровываем, либо забываем, либо где-нибудь записали, может, потом сработает. Но только когда мы это восприняли, вот это тогда только и наше. А не когда мы что-то услышали в виде теории. Именно воспринять. А восприятие начинается вот с таких вещей. Поставил обувь, ровно сел, красиво сел,
задаешь грамотные вопросы. Что значит грамотные вопросы? А что ты хочешь узнать? Вот у каждого есть вот проблема. Вот Свет обозначила проблемы, да? Все же слышали, что грамотно сформулированный вопрос уже половина ответа. А иногда говорят, да какая разница, как сказать, вы же меня поняли? Я, может быть, и понял, а может быть, и нет. Но самое главное, что и вы тоже смогли сформулировать, и вы уже начинаете это понимать. Вот такая вступительная, подготовительная часть. Владимир, не обижайся на меня, пожалуйста. Я ни в коем случае не хочу... Владимир нам всем очень нравится. Но Владимир очень любит философствовать. А философия – это вот такая начальная философия, это гимнастика ума. Она помогает ум как бы потренировать. Но очень часто вот это философствование ни к чему не ведет. Задавание вопросов, получение ответов, как гимнастика, которая ни к чему не ведет. Я вот, знаете, я ездил на тренинг, это был первый в моей жизни настоящий тренинг, это был в 2003 году. Я приехал из другого города, я выделил деньги, время, и я там получил даже больше, чем я хотел. Но я вам скажу, вот там ведущий, он тоже много говорит, как и я. Но я услышал только одно слово, я вам клянусь, я больше вообще ничего не помню, что он говорил. Ну, примерно там чего-то, но я услышал только одно, ну точнее фраза, одна фраза. Но эта фраза как-то у меня туда так ёк внутрь, и начала работать, и завертелись шестереночки, и пошло движение, и у меня жизнь изменилась. Я вам сейчас скажу эту фразу, вы ее слышали миллион раз. Я и эту фразу говорю, но я говорю, стараясь передать вот эту энергетику, которую я в свое время воспринял в этой фразе, и которая сработала. Видео мы говорим, я посты пишу, на тренингах тоже говорю. А люди могут воспринять просто шаблонно. Но если это вы воспримете, если у вас где-то там упадет как зернышко, то оно может изменить вашу жизнь, как изменило мою в свое время. От ведущего я услышал такую фразу. Два слова. Будьте открытыми. Это то же самое, что быть собой. Сразу вопрос. Вы еще даже и не почувствовали. Когда вот это у меня внутрь упало, а я не был в жизни открытым человеком, наоборот, я все время фильтровал, что я должен сказать, что я должен сделать, чего не должен сделать, каким результатом приведет. Мне такое шахматное было мышление шахматиста. Я как бы просчитывал, и мне это нравилось, в принципе, мне это прикалывало. Безусловно, то есть в социуме это необходимо. Да. И вот эта фраза «будьте открытыми», она сломала все мое вот это шахматное мышление. И я пошел лепить то, что вот я чувствовал и говорил. То, что люди были в шоке, это ничего не сказать. Это был просто полный разрыв всего, и они никак не могли реагировать. Первое время особенно. Вот. То есть это был полный разрыв стереотипов в общении со мной. Но мне это приносило такой кайф. Я почувствовал, что вот быть открытым, это на самом деле разрешить вот этим потоком энергии, которые в вас, в каждом, просто хлынуть пойти. Я творил много глупостей, реально, но мне это так приносило, такое удовольствие. И заплатил я тоже немало за это, но это стоило того. Это для своего опыта именно? Да не для чего, для кайфа. Да для кайфа. Не, ну смотря что у кого там внутри, если там все как выплеснешь. Ну, то есть это проходит, да, со временем? Что именно? Открытость это. Она не должна пройти, открытость. Должна появиться культура, понимаете? Да, и у меня, слава богу, появилась культура, потому что я был бескультурно открытым человеком. И мне приносило огромный кайф. А теперь мне приносит кайф быть культурным открытым человеком. Потому что культура, как мы сейчас поставили обувь, да, как сели вот так вот, я говорю, хорошо, говорит, да, вот это, да, хорошо, это информация, да, это состояние, потому что нам хорошо.
То же самое, если вы культурно выразили что-то, что у вас внутри, вам тоже хорошо. А тот человек, который не культурный, он скажет, ты просто лицемер, ты просто сидишь и выбираешь постоянно слова, а боишься правду сказать. А я вот сейчас скажу, как я в свое время тоже. Мало не покажется. Никому не казалось мало, и мне в первую очередь. Мне в первую очередь доставалось за все за это. Ну а так и учатся. То есть, когда заплатишь, потом посидишь, подумаешь, может, и не стоило. Вот такое вступление, такое. Когда я сейчас буду рассказывать, вообще все, что будет происходить в течение 10 дней, это будет передача энергии и состояний. И не спешите задавать вопросы. Вопросы чаще всего, не всегда, конечно, чаще всего имеют информативный характер. Ум имеет такое свойство, он не успокоится никогда. Ему отдашь одну информацию, он потребует вторую, третью, 20-ю, миллиардную, и будет крутиться до бесконечности. Но если у вас внутрь упадет вот это вот слово «будь открытым», у вас вопросов не будет, вы пойдете в мир открываться или куда-то там на тренинге будете открываться, и вам это принесет огромный кайф. Как вот люди на трансовом дыхании, я не помню уже на каком именно, неважно, кто-то рассказывал, я дышу, я чувствую, меня сводит и рот, и руки сводят, думаю, сейчас буду прорабатывать блоки, вот как Андрей учил, вот так вот дышать. А потом у меня внутри, говорит, что-то щелкнуло, а пошло оно все. И как человек начал дышать, ху-ху, и потом стал кричать, говорит, я, говорит, так раскрылась, и такой вот кайф. Вот в этом и смысл, ну, для нее, конечно же, состоял трансовое дыхание, чтобы она раскрылась, у нее энергия пошла, радость, там глаза засветились, лицо порозовело, она, все, ожил человек. Вот это тоже на трансовом дыхании, естественно, работа с энергией. И когда я буду рассказывать, это тоже работа с энергией. А я буду вам рассказывать о ступенях, и вы можете подумать, что это может быть вот какая-то система, или, как сейчас говорить модно, концепция, да? Это система, это концепция, но она выражает энергетику. Каждая ступень – это отдельный мир, в котором живут люди. Есть люди, которые живут, допустим, на первой ступени, есть люди на 19-й ступени, кто-то на 13-й живет всю жизнь ступени, ужас, конечно, и они живут в этих мирах. Мы же все это знаем, и ни для кого не открытие, что каждый живет в своем мире, и каждый смотрит через свой фильтр. В любом случае это практически непреодолимо. Но если нам этот мир надоел, вот опять как мы сейчас за столом сидели, говорили, да, человек терпит, 10 лет терпит, а потом говорит, да что это я терплю, да не буду я больше терпеть. Все, ему этот мир надоел, он выходит на другой уровень, он переходит на другую ступень. Либо ниже, кстати говоря, либо выше, но на другую. Переходит на другую ступень, и он говорит, вот это вот интересно. И я буду вам рассказывать на ступенях, какие есть энергии, как они работают, и на пути родных душ работают, и не только на пути родных душ работают. Вы можете определить, на какой ступени вы находитесь, и помимо всего прочего я буду рассказывать, каким больше всего ловушкам вы будете подвержены на той или иной ступени. А что такое ловушки? Это такие, я буду тоже рисовать, это такие ответвления, которые лишают нас энергии. То есть мы идем своим путем, вот мы вошли в поток. Сегодня на садхане почувствовали, так прикосновение к потоку, это легкое прикосновение. А бывает, человек прям очень сильно вошел в поток. Ну вот, наверное, не раскрою тайну, вот Женя обращается, говорит, вот у меня сейчас такая проблема, мне постоянно там вот и прет. А на консультации люди приходят, там так прет в потоке, что шарики за ролики заходят, и человек реально боится, и он говорит, чего вообще происходит. Потом привыкаешь, да. Так вот, человек находится в потоке, его энергия переполняет, и люди, у которых голова еще на плечах и совесть есть, и еще какая-то такая нормальная, природная, нормальная, я подчеркну, скромность, они говорят, извините, но я чувствую себя Богом.
Почему, извините, потому что это нескромно и как-то немножечко как бы ненормально, да? Он же понимает, что он человек, его мама, папа родил и так далее. Она говорит, ну такая огромная сила, что ты сейчас все можешь, колоссальная энергия, как это назвать? Он говорит, вот все могу я. Вот. И вот такие вот потенциалы раскрываются у человека, когда он в потоке, а вы попадаете в какую-то ловушку, и вас оттуда... И через некоторое время у вас ни сил, ни энергии, ни смысла жизни. Зачем живешь? Чего в жизни происходит? Вот это механическое движение бессмысленное, которое не дает ни тебе в первую очередь, да и окружающим ничего особо не дает. Это ловушка. Ловушки есть на каждой ступени, их очень хорошо знать, особенно те, кто уже осознанно идут путем, либо путем родных душ, либо каким-то другим путем, но там, где идет путь в потоке. Человек примерно знает, представляет, к чему он идет, и он хочет туда прийти. То есть у него есть цель. Если мы говорим о пути родных душ, то одна из самых желаемых целей у человека, который на этом пути, это найти свое предназначение. В идеале, если вы встретили свою близнецовую половинку, это значит воссоединение со своей близнецовой половинкой и совместная реализация миссии и предназначения. Это 19-я ступень пути родных душ. И вот представьте, вы прошли действительно там сколько-то кругов ада через 13-ю ступень. Это жуткая вещь, такая молотилка, такая мясорубка. Вы добрались до 15-й радость, даже до 16-й добрались. А где-то на 18-й или даже на 19-й вы попали в ловушку, и вас бабахнуло аж на 6-ю ступень. То есть вы шли годами, вы потратили колоссальное количество энергии, и вдруг вас бабахает на 6-ю, потому что вы попали в ловушку. Вот что такое ловушки, реально. Ну, кто-то может сказать, ну, значит, человеку было надо попасть в ловушку. А с другой стороны, если так все время рассуждать, вообще ничего не надо. Ни учиться не надо, ни стараться не надо, ничего не надо. Вырос как трава, расти как трава. И так говорю, мне так и надо. Ну, кому-то так и надо. А кому-то надо учиться, кому-то вот нравится быть осознанным человеком в этой жизни. Вот мы будем говорить об этом, как осознанность включать для того, чтобы идти нашим путем. У каждого свои интересы. Вот мы все собрались, да? У каждого свои интересы, у каждого свои задачи, свои желания. Кто-то не осознает свои желания. Например, когда я в 2003 году попал в этот поток, в РД-поток, я не осознавал своего желания. Но когда меня спросили, глядя, как меня там действительно корежат на 13-й ступени, так даже вот как с опаской, так спросили, говорит, Андрей, а зачем тебе это надо вообще? И я вдруг понял, а зачем мне это надо? То, что я попал в поток, и то, что меня от потока перло, это уже была колоссальная ценность, и я не задавал вопроса, зачем мне это надо. У меня не было вопроса этого. То есть я бескорыстно там находился в этом потоке, потому что уже поток, уже радость. И вдруг во мне внутри сам автоматически возник ответ, зачем мне это надо, куда ты идешь? Я ответил, я хочу быть свободным. Откуда у меня появился ответ, я не знаю. Тут у меня вот выскочил этот ответ. И только потом, через много лет, я узнал, что это освобождение, это реальное такое освобождение. В индуизме это мокша. А правильнее называть то, что со мной произошло, это было не мокша, а пратипха. Я потом расскажу, если будет интересно, что это. Это на 17-й ступени. То есть я был на 13-й, а там был на 17-й. Я хочу сказать, что вы даже идя, допустим, по какому-то пути, вы не всегда можете осознавать, куда и зачем вы идете. Но если вы это осознаете, это решает очень много проблем и вопросов. Очень много. Осознавание. Итак, у нас на ретрите, вот я даже попрошу вас записать. Первое, что мы будем делать с вами, это осознавать. Будем включать осознание. Второе, с чем мы будем с вами работать на ретрите, это смещение точки сборки.
Такое смещение может быть очень глубоким, когда вы реально можете себя почувствовать в другом мире. И у нас на ретритах такое периодически бывает, это не часто у нас бывает, но периодически бывает. И тогда человек либо в колоссальном восторге находится, либо чаще он невероятно испуган, то есть он оказался в другом мире, реально. Ну и бывает это чаще всего на трансовом дыхании, после трансового дыхания. Человек после трансового дыхания открывает глаза, еще некоторое время не может понять, где он, что случилось и так далее. Это глубокое изменение точки сборки. А бывает среднее изменение точки сборки, когда человек вдруг, у него как будто бы падает пелена с глаз, и у него мир начинает играть красками, он начинает слышать звуки, как вот я вчера говорил, послушайте, услышите, как ветер шумит, как волны шумят. Вот это вдруг все у него происходит само, он все это чувствует, воспринимает, видит, слышит. Изменение точки сборки среднего уровня или легкое изменение точки сборки. Когда я вам буду рассказывать о ступенях, вы вдруг вспомните, я надеюсь, что все, без исключения, найдут себя на тех или иных ступенях, и вы вспомните те периоды жизни, когда вы были там, что с вами происходило, и вы переживете вот заново какой-то опыт, который вам очень нужен, и который сейчас в этой современности, в сегодняшнем дне принесет те или иные плоды. Это известно в классической психологии, в том же самом психоанализе. Человека погружают в детство, где у него остались какие-то проблемы, да, он заново переживает эти проблемы, и у него происходит катарсис, освобождение от проблем. Называется отреагирование. Вот это легкое изменение точки сборки. И когда точка сборки двигается, то она собирает другой мир. Приходят на консультации люди, и до сих пор, хотя наша деятельность с 2012 года, уже скоро 8 лет, как мы об этом говорим, я рассказываю, что человек оказывается в другом мире, когда встречает свою родственную душу или близнецовую половинку. И до сих пор люди боятся этого, хотя уже много раз говорили, не бойтесь, все нормально. То есть точка сборки сместилась очень сильно, и человек стал реально воспринимать другое пространство. И он говорит, человек, я одновременно и здесь, в моем знакомом мне пространстве нахожусь, физическом, повседневности, и одновременно где-то, он выражается так, где-то, я не знаю где, но где мне очень хорошо. То есть он воспринимает, собирает, точка сборки его собирает те или иные потоки энергии, которые идут из его родного пространства. РД-пространство мы называем. Да, Маша. Я хотела сказать, получается, смотрите, то, куда сместилась точка сборки, это, получается, есть правда. То есть просто когда она была здесь, он не видел это всего, а когда она смещается, получается, он видит истину, то есть правду. Да, можно так сказать. Иногда тоже, так как мы уже долго всю эту деятельность ведем, иногда нам пишут, несколько лет назад я первый раз посмотрел ваше видео, что-то мне показалось интересным, но я ничего не поняла, женщина пишет. А теперь я встретил свою родную душу, не знаю кого, родственную душу или близнецовую половинку, и я пересматриваю ваше видео, и я говорю, да. Если раньше для него эта информация была как тарабарщина, он не понимал, что это такое, то когда он получил этот опыт и соединился с этим миром, с РД-пространством, точка сборки переместилась, он стал это все воспринимать, он говорит, да, вот это все и есть. То есть раньше для него это была ерунда и непонятно что, а теперь для него это истина. То же самое, когда мы общаемся с различными людьми, все люди разные, и мы можем, действительно, мы автоматически, как правило, за редким исключением, мы вычленяем. Вот этот человек хороший, этот плохой. Этот прав, этот не прав. Значит, вот Светлана задала вопрос, как вот быть с этой ситуацией. Я говорю, либо смирение и перетерпеть, перестрадать, да? Либо через ха-ха. Как это можно совместить? Если ваша точка сборки находится в соответствующем положении, где у вас активизируется 12-й дом, вам прекрасно понятно, что значит через смирение.
Но если она ушла, точка сборки, чуть-чуть куда-то в сторону, где пятый ваш дом активизировался, вы уже просто смеетесь над этим, над всем. Он говорит, какое смирение, какое тут перетерпеть, нафиг мне надо, это один смех. А потом точка сборки опять вернулась в состояние активизации 12-го дома. А когда человек встречает свою родственную душу, точка сборки пляшет вот так. И он что говорит? Я сошел с ума. Я сошел с ума. Я и тот, и этот, и то, и мне и грустно, и смешно, и правда, и неправда. Он потерял прежние ориентиры, точка сборки начала вот так вот ходить. Вот. И у него состояние, что он сходит с ума. И если он все-таки не сошел с ума, как правило, реально с ума не сходит, то человек приходит к пониманию через собственный опыт, что он существо многомерное, он существо многогранное. У него в гороскопе есть и 12-й дом, и 5-й, и все остальные, с 1 по 12. И он может и так мир воспринимать, и так, и так, и так, и по-другому. А что это нам дает? Помимо того, что мы поняли, что мы не сошли с ума, мы успокоились, слава Богу, все нормально, и даже наоборот, оказывается, я многомерный. Тут же подбежал дракон, надел вам корону на голову, сказал, ты многомерный, раньше ты был тупой, теперь ты многомерный, все классно. Вот. Но это как бы такая вот наша личная радость, да? Но когда мы принимаем собственную многомерность, через некоторое время вы даже можете удивиться, что вы перестали осуждать людей. Вот говорят, заповедь «не суди», нельзя судить других людей. Да как же этого гада не буду судить, он гад. Он гад. Реальный гад, он всем гад. А когда проявляется эта многомерность у вас, вы начинаете как-то присматриваться к нему и понимаете, у него свой мир, свои какие-то, значит, своя логика, свой жизненный путь, свои ценности, свой взгляд. Вы понимаете, у него другой мир. Он не похож во многом на ваш. Ну и что? То есть не проблема. Осуждение уходит, когда вы осознаете свою многогранность, многомерность. И чем больше вы своих граней восприняли, узнали, тем больше вы можете принять других людей. Тем более подвижна у вас точка сборки, она уже не пляшет туда-сюда, так что вы думаете, что вы с ума сошли, а она уже так плавненько, гармонично перемещается туда-сюда, да? То есть вам нужно понять этого человека. Точка сборки раз туда сдвинулась, и вы его поняли. У него свой мир, у него своя правда, своя тусовка, между прочим. Или вообще не тусовка, он один, и ему так хорошо. Точка сборки туда сдвинулась, вы поняли, вы его поняли реально. То есть вы восприняли тот же мир, который воспринял он. И чего тут осуждать? То есть как осуждение, оно как бы не проявляется уже, все. Все нормально. Вот что нам все это вот дает. Итак, второе, мы будем работать с изменением точки сборки. И те люди, у которых заблокировано тело, физическое тело, сейчас Башанти могла об этом много говорить, им трудно воспринять вообще вот эту позицию как изменение точки сборки. Они жестко зашитые люди. То есть у них только так и не иначе. И у них тело, как правило, закрытое. Вот. И ему трудно изменить точку сборки. И когда он попадает на такие ретриты, вот как в том числе наш ретрит, то у человека проявляется, ну, вы, конечно, можете догадаться. Совершенно верно. Отторжение, агрессия, недовольство. И если он человек осознающий, мы возвращаемся к первому пункту, он начинает осознавать. Агрессия – это состояние. Откуда оно? Где корень? Да? Чем я недоволен? Если человек начинает внимательно, осознанно смотреть, он приходит к тому, что те программы, которые у него есть, они не хотят никакой конкуренции. Они хотят вами владеть нераздельно.
Они вам диктуют, что вы только такой и никакой другой. И если только начинает приближаться какой-то другой опыт, они начинают бить во все колокола, звонить, значит, сигнализация. Опасность. Этого не должно быть. Точка сборки куда-то поехала, туда, куда мы не знаем, и нам этого не надо. Начинается тут же стопор начинается у человека и соответствующая реакция. То есть реакция как на чужака. Изменение точки сборки вызывает у человека реакцию как на чужое что-то, что-то враждебное. Чужое, враждебное, непонятное и так далее. Поэтому нам интересны вот эти пиковые состояния, когда они положительные, и интересны пиковые состояния, когда они негативные. Что вдруг человека стало так подмывать его прямо вот бесит, как говорится, да? Это очень интересно. И это глубокий ретрит, глубинный ретрит, 10 дней довольно длительный срок, в течение которого вы можете все это и обнаружить, и проработать. На двухдневном это просто невозможно, интенсиве. Но это за редким исключением у человека, действительно он был готов, он пришел в нужное время, в нужное место, и у него все проявилось, это довольно исключительный случай. А вот, как правило, нужно все-таки продолжительное время. Итак, первая осознанность, второе, мы работаем с точкой сборки. Про ступени я вам тоже сказал. И третье, это самое замечательное, но его нужно записать. Это чудо. На каждом нашем ретрите с кем-то происходит чудо. Чудо – это то, что есть, но то, что объяснить мы не можем. Теми средствами, которые у нас есть в арсенале. То есть оно есть, оно реально есть, но объяснить его мы не можем. И как некоторые люди делают, которые никак не принимают чудо, когда им что-то показывают, да, они говорят, этого нет, потому что этого не может быть никогда. Он говорит, ну как же, вот же, вот. А он говорит, да, я вижу, но этого быть не может, а значит, этого нет. Ну, это как бы вот вверх уже такой зашитости, такой одногранности. А что такое одногранность? Это такое грубое выражение, но точно, тупость. Человек тупой. Ему говорят, вот, он говорит, нет. Ну, нет, ну ладно, Бог с тобой. Мозг, если он сильно работает, он может воспринять все. Как известно, мозг у нас задействован примерно на 5%. И то это, наверное, в лучшем случае. Так что если мы его запустим даже на 7%, то нам покажется, что мы стали каким-то невероятным выдающимся человеком. А если уж кого-то на 10% работает, это вот, кого мы называем гений. Поэтому на мозг грешить не надо. Мозг он неплохой. А вот такая вот упертость, тупость, ну. Шаблон человека единственный. Да, вот только так и не иначе. Вот и больше никак. Так вот чудо. Я потом, сейчас не буду это делать, а потом я нарисую, откуда берется чудо. И естественно, я так думаю, по крайней мере, с каждым из вас в жизни хотя бы раз происходило чудо. Хотя, может быть, не очень большое, а с кем-то большое. Что такое чудо? Это то, чего не может быть, но оно произошло. Встреча с РД – это чудо не потому, что это встреча, а потому, что она принесла то, чего мы считали быть не может. То, что она может произойти, это не чудо. Это, вот, пожалуйста, тысячи встречают. А вот то, что эта встреча приносит, то, что мы считали невозможно, это да. И почему нужно записать о чуде? Потому что человек очень часто проходит мимо чуда. Не потому, что его не принимают, как я сейчас привел пример, а потому, что он его не ценит. Не обращает внимания. Ну, случилось и случилось, и все. Этого не может быть, и все. Случилось, а мне сейчас на электричку бежать, мне не до этого.
Да, да. Ну и других вещей, всяких причин может быть много. То есть, если человек не осознал это чудо, вот мы опять к первому пункту возвращаемся, осознавание, да? Если он не остановился, не задумался, не почувствовал, сказал, ого, то он не принял это чудо, он прошел мимо. Ему дали дар, он посмотрел, сказал, прикольно, и пошел дальше. Он прошел мимо дара, он его не принял. И вот тут встает тема, ну, это не тема нашего ретрита, но об этом стоит упомянуть, тема благодарности. Вот почему, когда мы делаем ИРД активацию, ИРД садхану, мы начинаем с благодарности высшим силам и заканчиваем благодарностью высшим силам. Потому что мы как бы просим нам открыть новые пространства, новые возможности, новые состояния, и мы благодарим уже за то, что нам это будет открыто. И когда нам это открывается, мы также благодарим, потому что это нужно принять. Если человек не благодарен, он это не принимает. Это не тема нашего ретрита, но это важный момент. Если вы будете осознанными и вспомните свою собственную жизнь в первую очередь, а многие присутствующие пожили не один десяток лет, а также вспомните жизнь других людей, то вы заметите одну очень важную вещь. Когда нам в жизни дается либо чудо, либо что-то очень такое необычное, что похоже на чудо, но мы не благодарны за это, именно не благодарны, через некоторое время нас это забирается. Если вы в себе, в первую очередь, а если мы будем критичны, то мы найдем в себе эту черту, когда мы воспринимаем то, что нам дается, как должное. Вот. Вот если мы воспринимаем это как должное, то это уже не благодарность, и мы это не принимаем. Вот в себе можно это найти. В других людях вы найдете скорее, чем в самом себе. У другого человека и соринку в глазу можно рассмотреть, а у себя бревно не видишь. Но тем не менее, каждый из нас с этим сталкивался. И если вы вспомните, вот здесь вот время есть, природа, никто не мешает, никто не мешает. Вот, если вы вспомните свою жизнь, походите около Байкала, то вы вспомните, когда вам жизнь что-то давала, вы это приняли как должное, и потом это забралось обратно. Я вам даже более того могу сказать, кто-то может возразить, что да, вот у меня действительно была такая ситуация, я не был благодарен, у меня было чудо в жизни, я не поблагодарил, и потом это забралось. Да? А почему же у других людей не так? Почему другим все дается, они не благодарны, а у них не забирается? Ответ очень простой. До поры до времени. До поры до времени. Если ты получил, то будь благодарен. Вот это нормальное взаимодействие энергии. Получил, отдал, получил, отдал. Дают узнать ценность. Сначала как-то не должно быть, потом ты постигаешь. Не только ценность не дают узнать, а просто, вы понимаете, вот есть же Веды, где очень много мудрых вещей сказано. Там изучается в Ведах, то есть рассказывается взаимодействие энергии, как это происходит в нашей Вселенной, как происходит в Солнечной системе, по крайней мере, да, и рассказывается, как это какое-то имеет воздействие на нашу жизнь. Если мы что-то, очень элементарная вещь, никто с этим спорить, наверное, не будет, но в жизни это мало кто соблюдает. Если мы что-то получили, мы должны отдать что-то адекватное взамен. Это взаимодействие энергии. И если мы только получаем, одно из двух, либо вы в прошлой жизни очень много это заслужили, так сказать, да, то есть в прошлой жизни вы отдавали, а в этой жизни вы получаете, либо вы уже накапливаете кармический долг. Уже в кредит. Да. И, ну ладно, вот видите, немножечко ушло в сторону. Чудо. Вот когда мы чудо получаем, нужно быть очень благодарным, и если вы будете очень чувствительным к энергиям, вы даже будете знать, откуда это чудо пришло.